Вот и все. Неплохая получилась история. Интересная, веселая, порой немного грустная, а главное поучительная. Стоп. Давайте все по порядку. Итак, вы готовы, мои цифровые лесничие? Эта история началась еще 22 ноября 2021 года. Уводи вперед. Извините, а какой-то что-то как будто бы обед будет, а то там 25 людей не кормленные, только я печенье с утра поел.
So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you. Тот, кто погас, будет ярче светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Из пустоты, без твоей красоты не родится юностью вольная птица. Терял, будет снова любить за рассветом. Близится вечное лето. Ночь до зари, ты в душе береги свою птицу, не дай ей разбиться. Planet Earth, this is Captain Adams on the Serenity. We're receiving a repeated message from the Martian surface. Do you read me? Do you read me? Время влияет на дни и события, давит, диктует форматы и стили. Мы на пороге большого открытия сильной, свободной, богатой России. Время менять, обещания строптивые, на это сделано здесь и сейчас. Люди свободные,